Успеваешь заняться своими делами, немножко поспать даже, если честно, дороги. Провести планерку. И когда въезжаешь в Актанажский район, конечно, удивляешься. Это, наверное, один из немногих районов, где обочины пострижены, скошены. У вас даже какие-то особые породы деревьев растут, Ангель Навапович, у них стволы белым выкрашены. Они, наверное, сами такими растут. Это только в вашем районе такое, поэтому я всегда отмечаю, очень люблю к вам приезжать. Это край, где очень любят родину, где ценят и переживают за свою родную землю, а значит за тех, кто проживает, рождается и учится в ваших образовательных учреждениях. Но сегодня, возможно, я буду говорить не самые привычные мнения, выражать свое не самое привычное мнение, потому что для меня тоже многое, что происходит сейчас в мире, и новое, и неожиданное, хотя мы с вами понимаем, что живем в абсолютно другом мире. Можно первый слайд. И мы с вами понимаем, что особенность современной школы сегодня в том, что сегодня школы уделяют очень много внимания запоминанию информации. В прошлом, безусловно, это имело определенный смысл, а в наше время мы уже тонем в этом потоке информации. И, если честно, есть даже мнение, что в таком мире ученику от учителя меньше всего нужна информация, потому что они ею максимально перегружены. Люди нуждаются в умении понимать информацию, отличать важное от несущественного, а главное — соединять разрозненные фрагменты информации в целостную картину мира. Если это чтение, то это должно быть осмысленное чтение, работа с текстом и так далее. И вот слышите, пожалуйста, лучший совет, который сегодня можно дать сегодняшним 15-летним школьникам, звучит так: не слишком полагайтесь на взрослых. Большинство из них желают вам добра, но они просто не понимают этот мир. Это о нас с вами, коллеги. В прошлом было относительно безопасно подражать взрослым, потому что они очень хорошо знали жизнь, а мир менялся медленно. Но в 21 веке все изменилось. Из-за постоянно растущих темпов перемен вы не сможете с уверенностью определить, что передают вам взрослые: мудрость, неподвластную временем, или уже устаревшие предрассудки. Ну и, возможно, конечно, вам приходилось слышать, что мы живем в эпоху взлома компьютеров, но это лишь половина правды. На самом деле мы с вами живем в эпоху взлома человека, и это нужно уже понимать и признавать. И когда появились первые мобильные телефоны, вспомните, пожалуйста, к началу 2000-х годов, когда ученики стали приходить с мобильными телефонами в школы, мы с вами тоже в тот момент растерялись, потому что не знали, как с этим бороться, хотя понимание пришло потом позже, и что надо научиться с этим жить, и надо применять в нужных целях, безусловно, эту технику. И вот наступил апрель 2020 года. Уровень, следующий слайд, пожалуйста, уровень владения цифровыми ресурсами до эпидемии среди большинства учителей был, конечно, невысок. И давайте признаемся, что лишь немногие имели представление об электронных образовательных платформах: Учи.ру, Российская электронная школа и так далее. Но и этот опыт не подразумевал задействование оценочных инструментов и коммуникативных каналов, а ограничивался лишь скачиванием отдельных олимпиадных заданий или дополнительных учебных материалов. И в ситуации, когда возникла острая необходимость в сжатые сроки перестроиться для работы в новом формате, учителя большинства школ, безусловно, испытали такой серьезный стресс, чувство даже растерянности. И немалым подспорьем в этом стали привычные учителям социальные сети, мессенджеры, которые, в общем, заменили, стали основными коммуникационными каналами не только с учениками, но и с родителями. Туда же, в общем-то, и перекочевал процесс обучения: проверка домашних работ, рассылка заданий, представление оценок, комментарии к работам. Признайтесь, что многие мы через WhatsApp, через Viber именно реализовывали все свои необходимые действия. В среднем переход на дистанционное обучение в обычных школах занял примерно неделю. Первые недели показали, насколько неподготовленными пандемия застала учителей и учеников. Не у всех были необходимые устройства для выхода в интернет, веб-камеры, наушники. В случае, если в семье несколько детей, распределение персональных устройств было особенно трудной задачей. Да и далеко не у всех учителей дома есть личное рабочее место. Многим пришлось перекраивать домашнее пространство для проведения уроков и, в общем-то, потеснить своих домочадцев в том числе. К
тому же рабочий день в формате дистанционного обучения существенно увеличился, и учителя сильно перерабатывали и очень уставали. И преподавателям в первую очередь не хватало живого контакта с учениками. Его отсутствие сковывало учителей, им было сложнее отслеживать присутствие, вовлеченность детей, сложнее выстраивать дискуссии, обсуждение проблемных вопросов. Но тем не менее, многие учителя признали, что у смешанной модели обучения есть будущее, но только это требует, безусловно, времени. Следующий, да, вот этот слайд. На международной конференции «Первые итоги пандемии. Вызовы и новые возможности для мировой системы образования» министр просвещения Сергей Кравцов отметил, что мы на пороге создания новой дидактики, которая позволяет совмещать традиционное обучение и обучение с использованием информационных технологий. И это должно работать не отдельно, а вместе. При этом министр подчеркнул, что дистанционные технологии никогда не смогут полностью заменить живое общение учителя и ученика. Но при этом значительно расширится спектр различных дополнительных образовательных программ для педагогических работников, обучаясь на которых учителя смогут получить востребованные компетенции и навыки не только в области цифровых технологий, но и те, которые позволят им снять психологические барьеры и обеспечить дальнейший рост эффективности и социальной значимости учительского труда. Следующий, пожалуйста, слайд. Безусловно, Елабужский институт. Да. Вот. Ну да, хорошо, да. И, безусловно, конечно, можно следующий слайд. Хотя, верните, пожалуйста, министр озвучил, что создается государственная программа, в ходе которая позволит организовать цифровое обучение в масштабах всей страны, и система будет содержать уже проверенные образовательные материалы, которые будут систематизированы по четвертям. Безусловно, будет продолжаться совершенствование системы интернет, скорость развития внутришкольной среды, и предусмотрено совершенствование создания системы курсовой подготовки педагогов. И таким образом новый учебный год, безусловно, принесет нам очень многого нового в жизнь школ. Следующий, пожалуйста, слайд. Был проведен некий анализ итогов дистанционного обучения, который показал, что создана определенная новая экосистема образования, которая уже вышла за пределы школы, и эту структуру необходимо развивать. Безусловно, школа – это не место, это род деятельности, который можно заниматься дистанционно, но, однако, получение социального опыта без школы невозможно. Цифровой процесс обучения без очного обучения не имеет эффекта. И было озвучено о рождении так называемой цифровой дидактики. Следующий, пожалуйста, слайд. Конечно, не только Россия столкнулась с этой проблемой в определенной степени, и достаточно много международного опыта тоже изучалось, и везде практически подтверждалось, что стресс, который испытали педагоги, и основная причина этого стресса – это подготовка к дистанционным занятиям. И 25% участников исследования отметили возросшую роль педагога в обществе, что тоже, в общем-то, очень важно. Мы помним с вами такие интересные оптимизирующие ролики, когда школьники просились в школу и признавались в любви учителям, и, безусловно, стало очень приятно, конечно, говорить о том, что роль учителя в обществе выросла, и никакие цифровые технологии учителя, безусловно, не заменят. Следующий, пожалуйста, слайд. Конечно же, закрытие школ из-за угрозы распространения коронавируса, по данным ЮНЕСКО, затронуло более 90% учащихся во всем мире. Страны действовали по схожей схеме. Школьников сначала отправляли на каникулы, затем правительство более или менее успешно перевели систему образования на удаленную работу, и обучение уже продолжилось в онлайн-формате. Почти во всех странах отмечают, что учителя оказались недостаточно подкованы в цифровом плане, а родители недовольны организацией учебного процесса, возмущены необходимостью использовать гаджеты, жалуются на отсутствие домашнего интернета. И экстренный переход на дистанционное обучение, безусловно, обнажил технологические проблемы в ряде государств. В Португалии у почти 20% школьников, а это 200 тысяч человек, нет дома компьютеров и выхода в сеть. Школьными связными стали почтальоны. Они приносили детям распечатанные задания и передавали выполненные уроки учителям.
Родители Великобритании обращались в суды с массовыми жалобами на правительство, которое не обеспечило детей компьютерами и планшетами для обучения. В Соединенных Штатах Америки переход на дистанционную форму обучения спровоцировал увеличение числа прогулов, которые и так были проблемой американской системы образования. И некоторые учителя говорили о том, что на их дистанционных уроках присутствует меньше половины от всего класса. Особенно, конечно, это характерно для школ, где учатся дети из малообеспеченных семей, в их домах нет подключения к интернету и нет подходящих гаджетов. Безусловно, мы с вами будем переживать абсолютно новую эпоху в школьной жизни, и если я вас еще до сих пор не убедила, и не только я, но и множество аргументов, которые за последнее время прозвучало, можно попросить прервать презентацию, мы только потом к ней вернемся, и включить видеоролик, который я приготовила. Я думала, показать его или не показать. Мы его 2 года назад в рамках фестиваля школьных учителей продемонстрировали, когда тоже говорили о возросшей роли цифрового образования. Безусловно, роль учителя... Казанский федеральный университет в рейтинге лучше. Нет, простите, на флешке небольшой ролик был. Хорошо, тогда, если можно... Есть проблемы?